Станок управляется контроллером Ruido версии 6442. Управляющая программа называется RDWorks, и она входит в комплект поставки, да. Управление очень дружелюбное к пользователям. Буквально 2-3 часа, и ты уже спокойно работаешь на станке. Управляющая программа, она поддерживает форматы AutoCAD, CorelDRAW, Adobe Illustrator и самые распространенные векторные редакторы. Это удобно. Это очень удобно. То есть, если ты раньше работал, допустим, в Corel, то переучиваться ничему не надо. Класс. Да.